Да. В лесу произошел переворот. Ворона, ебаная в рот, подельника побра... на план пополоскала. На дерево посуда забралась, курнучек было собралась, задумается мало. На ту пору конвой из бура вел в лесу. Услышав запах плана, так дерево на целках подкатало, и вот они такие есть ворон. Какой гашиш, какой центряк, ворона, сделай мне костяк какие перышки, какие буфера. И ты все что так ты вообще же твою жила. Ворона карснула во все, что и не пала. План выпал и его забрала. Блядь, стрёмная, дешевая фрактура. Дай пендарка план, не то я с дерева спущусь, мой лом на сраке разбежусь. Я волку за тебя пожалую, скотина. А что мне волк? Я под слоном лежала. Я от медведя делала опор. Да я на танке подскочу, тебе кукло разворачу. Ворона полетела с волку шантажи слушай папаша, как наебла меня лисичка ваша. А как? А дело было так. Сижу значит, на суху. Дай, думаю, курную протащу. Она на целках подкатала, лещи мне в уши напускала. План выпал, и она его забрала. А кто ты так кого? на боли знаешь? Какой ты троп торчишь? Ментам не подглотает. Да я ж там тихо в рот мента ебать. Я с фраером недавно побежала. Так ты ж там пихом в рот тебя ебать. Тебе ж не план курить, а хуй а смысл басни был такой. Коль вы кашкарский план курить хотите, пиздой у мошек не ловите. Привет вам, дедушка Крым.